Мишця десь розпалилась і стараюся її розслабити простим нажаттям. Нажимаємо крепко на мишцю, яка болить і просто держимо до тої пори. Болі буде вельмо. Держимо до тої пори, поки боль не щезне зовсім. І опускаємо. Пробуем. Там, наверное, плохо видно. Беремся за, за кисть упор и стараемся растянуть грудную мышцу. О, в другую сторону. Очень классно, если у вас есть волоки у если у нас такая хата, как у нас, просто может вот так сделать. О Ох. О Ох, хорош. Так, Ленин, что там никто ничего не пишет. Валейкум ассалям. Приветик. Всем привет. Продолжаем нашу зарядочку. Разминать пояс честно говоря, у меня что и спина болит, и шея болит. Невероятные ощущения, не ни откуда. Носочки. Уже с ними уже горячие покрутим наши ноги. Это упражнение очень хорошее для тех, кого плохо достаете до пола. Просто легкие, спина прогнута, ну, ровно держать. Не вот так горбится. А ровненько. Опа. И медленные такие покачивания. Желательно даже сто раз делать за утро. Сто покачиваний. не скучно. Так робити разом зі мною зарядочку, де не буде скучно. Діла супер. Вранці встав, як в, ну, не в п'ять, як обично, по шостої. Поотвічав десь часок на коментарі людям. І зараз роблю зарядку, потім п'ємо чай і їдемо продавати молоко на базар. вчера этого не было давайте сегодня включим кейс упражнения для спины я раньше делал такую вещь для начала нам надо разомнять мышцы повдольние просто лягаем на пол даже на твердый я не расстреляю коврика чего надо чтобы пол был твердый чтобы мышцы спины хорошо разминались и делаем вот такие ух ты покачивание Они очень хорошо прожимают и массажируют мышцы спины. Поверьте, кайфовые ощущения. Особенно сверху. Старайтесь тут сверху промассажировать. Вообще класс. Вот это упражнение два раза в день делай. Спина вообще не будет болеть. Так, зараз будем делать упражнения как для пресса, так и для спины. Борцовские. Хорошие борцовские упражнения. Кто занимался борьбой, я думаю, вы его часто делали. Лягаете на пол. И ползем спиной. Так, это утренняя зарядка, мы сильно напрягаемся. Мы легенько себе поползали. И нам хорош. Дальше. Упражнение с йоги, если не ошибаюсь. Бегаем. Одну ногу поднял и руку в сторону. Двигаемся влево. Ногу вправо. Ого. Подержали, хорошо. Теперь в правую ногу влево. И вот так несколько таких поворотчиков делаем. Uh -huh. <забай> під uh. Ну, кого забавай, поби собака покурбати. Немає, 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 немає. Вже полчаса походить нема. Я підкурвати ніякої собаки там. Ну, я вибігати не побачив. І напослідок стоємо в цей. В мостик. делать растяжку. Так, люди, трансляция будет перезапускаться. заходите за Сразу на следующую. нам треба ехать? Пьем чай.